Добрый день, братья и сестры. Привет. Меня зовут Валера, я 61 -го года. Да, да. да нет. На центре нахожусь 2, больше двух лет, 2,8 два и восемь месяцев. В основном задержался на центре из-за вот этой болезни, которая меня чисто сварила. Знаете, я всю жизнь прожил в и закончил не одну морегодку, работал не, э, на хороших компаниях, на хороших предприятиях, на хороших судах. Приглашался не только у нас, как преподаватель, но и за границей. Это Италия, не Италия, но это к немцам меня не приглашали и индусы. Что делать индусы, я не знаю, там делать нечего. Вот. И в конце концов, когда я уже прошел реабилитацию здесь сильно, ну, я очень э, сильно пил, особенно после смерти матери, у меня так года все. Там ну, сейчас подожди. Вот, короче, в один прекрасный день, когда я уже прошел все эти дела, отправляемся на квартиру, и там я, я даже не понял, как это получилось, Короче, какая-то инсульт и инфаркт мне. Ну, вот. Приезжаем в больницу, катались всю ночь по всему городу, в конце концов накрыли одеялами, отправили в город. Вот. А в морке все получилось. Вы, слушайте, женщины, ну это эликсир молодости, ну честное слово. Их так много там было, что я не понял, почему я не могу встать и куда-то дотянуться. И начал возмущаться, пишить два санитара, сказали, что я рубашка родился, и вывезли меня обратно в приемное отделение. В конце концов, меня там выпускали с меня все кровь в тазики. Не знаю, сколько они выпустили, потом сколько влили, понятия не имею. Не... Но я оказался средней массой в этом отделении в Паласе. С палаты я уже утром был в палате для выздоравливающих. Ну, не знаю, видите, у меня рука до сих пор дергается, не знаю, что с ней делать. Вот она хулиганка, она там на хулигане. женщины хорошо. До я был побитый случайно. И вот, мне сказали, что я хам, меня отправили в палату. В а палате тоже оттуда вытрелили в другую палату, потому что я начал всех объедать. Но я все что могу сказать, какой Бог имеет силу человека вернуть с того света. Реально. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Что интересно было впереди? Меня это все догнали, потому что я всех объедал, и эти женщины, которые там находились, и родители, и то, что приносили им вкус, они не туда, и мы все, и мы сейчас выделили все за Меня, как то потому... концов, Меня, как перевели в класс Левы Зарава еще, а потом Потом уже ну, я попросил э, доктора, она говорит, я, что с тобой делаю. Ты, говорит, вроде живой, вроде здоровый, бегаешь, а реально, <свот> говорит, ничего не понимаю, но все будет хорошо, я говорю, хорошо. Единственное, что будет сказать, э, когда за мной приехал э, Владимир Ильич Наталья, я понял, что все будет А когда оказался на центре, ну, практически там один на один судьбой будет жить или не будет жить. Это благодаря ребятам, которые находились вместе со мной по палате. Вот. Они меня тускали у них солет это было приятно. И единственный человек, который меня подтопнул второй раз, это был Юра. Он мне сказал, что я в жизни не стану. Я не стану. Я говорю, сейчас стану, все я не могу встать. Я встал, говорю, сейчас вещи глаза еду. Глаза еду, ехал, вот. но, концов, я еще в лаз заеду. Ну, в заеду, приехал. Вот. А я, вот, я начал вставать постепенно, постепенно. И так, в конце концов, пошел. Потом перешел на упражнение. Я знаю одно, что если не, не Бог, который, и не Святой которые который меня вели к этому, я уже, наверное, в могиле лежал давно. А на самом деле, реально, я не только здоровый человек, но рука, она пройдет в любом случае. Да, Вот. Я сейчас собираюсь еще жить не с собой. Молодец. Давай, не только заниматься, если только уехать в свой то есть тоже подобное. И я очень, э, ну, кажется, часто прошу Бога, чтобы у нас э, не только вот эти вот заведения были, чтобы у нас были свои, свои рестораны, свои дома, милосердия а свои. Ну, как опять же, ты, как ты, как ты, как ты, как ты, как ты, Аминь, аминь. как Аминь, как ты, как ты, как ты, как ты, как ты, здоровые. Спасибо, Аминь. За как за его здоровье. как на самом-то деле для нас пример. руками. А. Аллилуйя, отец Небесный, мы славим имя Твое, Господь. Мы молим тебя, Господь за здоровье Валеры, благослови Валеру во имя Иисуса Христа Господь. И Он показывает нам Господь. Он не просто сидит на месте, Господь. Он придет в сети до военных. Он помогает в служении, Господь. Он убирает в доме милосердия на улице. Спасибо тебе, мой Бог и мой Царь, что ты показываешь, Господь, через Валеру пример, Господь. Как нужно не останавливаться и идти вперед, Господь. Потому что под лежачий камень вода не течет. Благослови его, его здоровью, Господь. Каждую клеточку его организма во имя Иисуса Христа. Валера, это слава Божья. Аминь. Аминь.